Я буду стрелять в них. Стреляй, стреляй, стреляй. Ого! Меня завалили. Папа, Прохождение. везде поставь газету. И- Пау, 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 пау. пау. Всем привет, с вами Кося и Кося. Мы играем в мертвые. Ого! В очередной раз мы будем в этой игре что-то Папа. делать. Пап, давай поезд поедем. Ты что, серьезно? Хочешь купить поезд-призрак Да. и рассекать по нему на бескрайних просторах пустыни? Да, И мочить этих всех зомбарей другими нашими призрачными зомбарями? да. Давай так и сделаем. Залетаем в катку. Если вы хотите задонатить, то вам для покупки поезда-призрака понадобится 2000 рабаксов почти что. Распаковываем пока. Это моя поезд. лошадь? Это твоя лошадь. Да ты же ковбой, у тебя есть лошадь, у тебя есть все, что необходимо. А у меня есть маузер. Первым делом нам необходимо продать золотой слиток. Вы помните, что это точно нужно сделать, если ты хочешь хоть как-то стартовать вечеринку. Я дополнительный бандаж беру для Кости. Ого! Вот он, поезд-призрак, смотрите, он вроде как обычный, но чем-то отдает мощным, у него есть зеленоватое свечение. Его главная фишка в том, что он может сделать твоих врагов твоими союзниками. После смерти. Сюда, в этот призрачный поезд уже топливо навалил. Все, отправляемся. Я сажусь за... О, домик. Давай так, летим туда, агрим на себя одного зомбака, валим его и смотрим, что будет. Давай. На поездном поезде валим. А, Костя! Костя! Стреляй! Смотри, он завалился. Вот, смотри, видишь, свечение странное. Все, скелет за нас. Ха-ха. Ну что ты не дохнешь? Ты должен был быть за нас. Ты за нас или не за нас? Если честно, я ливать готов уже от страха. Короче, задача завалить одного Вервульфа и с помощью этого Вервульфа уже дальше разматывать всех остальных. Только меня не завали там пистолетом, я вижу, куда ты стреляешь. Подожди, а стоп, а в первую ночь вообще кто-то приходит на поезд? Нет. A few moments later. Я просто не знаю, должно же... А, кто приходит стрелять? Я вижу только, что меня кто-то крошит. А, зомбачок. Меня завалили. Блин! Меня завалили! Костя! Давай пробуем еще один разочек. Папа, Прохождение. везде поставь газету, Так. чтобы наверху было Я забыл. отверстие. Папа, можно мне газету? Сейчас мы здесь сделаем нормальный, мощный оборонительный ресурс, чтобы никто не мог пробраться Да в я. нашу зону. Все, отправляемся в путь и использовать призрачный поезд. 3000 метров, мы не видим ни одной деревни. Что, все разбежались при виде нашего поезда-призрак? Вылетаем, Костя, бандиты. Костя, не лошадь мочит. Зачем-то твою лошадь убивают. Так, воскресился за нас, типа. Все, пошел, смотри, пошел работать. Молодчик, красавчик, делай вещи. А если этот монстр погибнет от руки другого монстра? Отлично, Костя, все хорошо. Я лично ливаю, я лично все сюда. Бери лопату, не трать патроны. Отбивайся от всех просто на всякий случай. О, кто-то есть, кто-то подлез к нам. Сейчас будет за нас. О, пошел превращаться, иди мочить зомбаков других. Фух, все, завалили зомбарей. Все, быстрее сложаться. Два, Я буду бля. стрелять в них. Эй, иди сюда. Я с тобой, папа. Распять. Так, ты за нас должен быть. Ты возле поезда помер. Блин, классная штука. Все. Так, он сдох. По идее, сейчас он должен быть за нас. Или нужно еще ближе к поезду быть. Или что? Ну и вот, совсем возле поезда надо. Блин, ну это не так прикольно, как я думал. Блин, я думал сразу же, просто они на всей территории будут спавниться и мне давать возможность удалить. Что, магазин, пошли. Да, блин, нифига себе. Я убил его. Я убил. И чё? Ну ты хоть там ты, становись же нашим защитником. Нац. На поезде чувак умер. Я думал, поезд-призрак всю работу сделает за нас. Я думал, вообще не будет никаких проблем. Маузер, нац. Костя, ты что там, с пулемета просто стреляешь, что ли, Костя? Я хочу по ним пострелять. Ай, сдохну. Костя, хватит там просто стрелять с пулемета. Стреляй хотя бы с пулеметом по зомби, который меня мочит, Костя. Красавчик, держал. Ну, становись зомбаком. Ты может быть, так тебя перетащить, и ты станешь нашим другом. Короче, если честно, поезд-призрак, не так, чтобы прям порадовал. И ни хрена не видно. Вот ночь, что-то зеленое светится, время 11 утра. 11 ночи. А мы уже 25 минут играем.
До сих пор не залутали один единственный город. Ну я вообще а Костя про. Он, видите, даже играет, не подходя к планшету. Как-то нарастает. Это что, ночь вампиров, что ли, Костя? Блин, это ночь вампиров, и она почему-то сразу в реальной жизни... Ай, Костя, ты кусаешь меня зубами вампира! Ночь прошла, наконец-то можно хоть что-то поделать. Чаю, Все, смотри, у шерифского домика, по идее, тоже есть какой-то лут. Наверняка что-то полезное. Хотя кто-то есть, тут кто-то есть. Да, конечно же, естественно, тут кто-то есть. И, конечно же, у меня на Майлзе осталось 4 патрона. 4 патрона. Слава богу, лопата еще ни разу не подводила. Что не замахивается, на что лагает, все. Проверяем, кстати, лайфхак. Проверяем, если там зомбак, потому что если он там был бы, мы бы его сейчас Блин, будет прикольно, если там все-таки был зомбак. Один. Да, зомбак. Нет зомбака. Возвращаем бабосы, потому что облигации забрать надо, ведь мы потратили на этот поезд 325 облигаций. Выходим, доезжаем, уже нечего делать, тут только церковь, если залутать, там может быть что? Там может быть святая вода, большая бочка святой воды, которой можно как гранатой бросаться в зомбарей. Так, святая вода, тебя нет. Зомбаки! Костя, что-нибудь делай там! Что-нибудь делай, у меня здоровье кончается. Если сейчас меня замочат, будет очень обидно. Мы не дойдем даже до этого места. Я умер. Потерял все бабки. Так, ладно, господа товарищи. В общем, что было главным заданием этого видео? Посмотреть, что за поезд-призрак. Играбельный ли он, имба или не имба. И мне казалось... Да, мне казалось, что за 325 робаксов... Пап, заходим в темное путешествие. Наверное. Ну, в общем, давай. мне казалось, что за 325 робаксов нам дадут какой-то имбовый поезд, который будет делать Я что-то уже вызвал. уникальное. А он Давай. чисто так, чуть-чуть, Давай. немножечко воскрешает маленькое количество призраков на маленькое количество времени. Короче, не берите, не тратьте бабки. Купите лучше деревянный поезд, он гораздо быстрее. Домчит вас до финальной точки, до 80-го километра и все. Заходим, папа, Это заходим был в темное канал путешествие. Костя и Костя. Подписывайтесь на наш канал. Подписывайтесь, я сожру.